другой стороны... Ау! О, а это что такое? Это такие таблицы, на которых отображено, насколько энергобаланс от страны к стране возобновляемый. Россия и немцы поставили какой-то просто несусветно низкий процент. Это ведь просто ерунда какая-то. Вы включаете в подсчеты гидроэнергетику и атомные станции? Для нас атомная энергетика не совсем возобновляемая. Точно, вы же немцы. Для понимания, в отличие от остальной Европы, немцы свои АЭС позакрывали. Тему ветряков и воздушных змеев мы сегодня уже изучили, а Северный поток-2 отложен. Ну, немцам решать, как быть этой зимой. Что до Эмиратов, то... Ну, вот это имеет в виду, ну, вот это и было самое. Да. Ну, так и чё, так, да, не загорит. Наоборот, начали. Смотри, все политизировано, невозможно смотреть, да. Ну, как бы не то, что я не осуждаю, я про себя просто говорю. Потому что смотришь там, да. Но почему он вот такой вот тезис говорит, и ему не стыдно даже за этот тезис? Он даже не знает, что это, да, то есть, что, типа, немцы козлы, они не понимают даже, что есть чистая энергия, ну, как бы не совсем, но вот он про это и говорил, да. Ну, да, да. То есть, ну, да, так, это специально, как бы, да, да, понимаю, да, ну, он про себя и говорил, наоборот, так, да. Агрессивный вброс в массы, но массы, они жаждут крови, понимаешь? Не знаю чей. Ой, нет, конечно, да. Понимаю, да. Они халявы, потому что жаждут, да. Да, бесплатно, да, он про это же самое говорит просто, да, да, понимает он, да. Ну да, они просто бабки свои отрабатывают, что, зарплату, наверное, надо. Ну, он же говорит, ну. Нет, ты не понимаешь просто, это твои мерки. Я вот залез уже, привел их мысли. Ну и что немцы не считают, так это действительно невозобновляемый. То есть, ну, атомную энергию, то есть она вредна просто для всего, да, понимаешь. И потом, мерки России, они никому не интересны, понимаешь. Всем это только интересно, что здесь, чтобы оружия здесь не было. Потому что мерки здесь на 300 лет отстали от, всего, от того, по каким меркам они сами себя меряют. Типа того, да. И это нормально, это закономерно. Ну, меня это не касается. Я просто тебе объясняю, что... Да, понимаю, это просто... Ну да, да. Ну, он о себе так и говорит просто, да. Ну, наоборот, это, да. Так это это уровень имбецилии, понимаешь? Но она не исходная, потому что они все жрать давай только, да, понимаешь? То есть на это смотреть как-то вот противно, понимаешь? Он зашел на выставку Экспо и ходит там, и одна политика у него только. Ему даже, он даже как бы не чувствует уровень зла в нем внутри, как бы, да, понимаешь? Ну, наоборот, потому что, наоборот. Уровень агрессии просто вообще зашкаливает там, просто, ну, как бы, и омерзительная тупость просто, ну, настолько имбецильная, что, как бы, ну, репортер не имеет на это права, понимаешь? То есть, как бы, просто человек, он понимает, Лёга репортер, да не важно даже. Но Лёга репортер, он хотя бы понимает, что он, как бы, на кого-то работает, что он не может быть сполна спокоен за свои деньги, там, то есть, как бы, это долгий разговор. Потом у него есть какой-то выход, а у этих никаких, они россиянские все, понимаешь? То есть, и они, да, я понимаю, долгий разговор. Я не в обиду тебе говорю, я просто говорю, что, ну, а что там смотреть-то? Там не на что смотреть, да, понимаешь? Понимаешь, сплошное гавканье такое. Да, жратва, да, жрать давай, да. Ну да, ну а тебе так говорит, потому что, да. Ну да, да. Ну, о себе он так думает, да, да, да. Ну вот это и есть он самый, да. Ну да, да, да. Ну вот я говорю, а зачем я это смотрел сейчас? Не знаю, зачем я это смотрел, думаю, сам ты, да. Ну да. Москва твоя, говорит, да. Ну вот это весело, там. Ну, это уровень дна, то есть как бы все, что... Ну, то есть уровень ну, то есть как бы, да, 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 то есть обслуживание подонков. Да. Меня не касается, то есть это не показатель, что там какие-то, что в Москве плохо, и что там плохие люди. То есть политические новости, это не показатель, они везде есть, и все, да, то есть как бы это понятно. Но то, что это как бы вообще дозволено, общедоступно, да, это, и как бы, и он себя не чувствует ни плохим человеком, ни даже тупым, как бы тебе сказать, ну как тебе объяснить-то.
Ну, он тебе про себя объясняет тогда, да. Ну, вот это он имеет в виду, да, наоборот, это, да. Да. Ну, долго ты понимаешь, да, наоборот, да. Вот уж не знаю, что будешь делать теперь. Ну, отдыхайте тогда, будьте спокойны тогда. Получай свои деньги, и, да, будьте профессиональны, да. Я просто понял уже, да. Ну, значит, да, то, чем ты занимаешься, ну, значит, тут просто, ну, без профессиональных навыков ты ничем заниматься не будешь. Ты будешь, как, да, да, понимаю, то есть, ну, типа того. Поэтому все начинается с профессии, наверное, значит, или с каких-то хотя бы минимальных каких-то, да, наверное. Типа того, думай сам. Дальше, а для чего? И дальше, да, ну, да, типа того. Ну, да, ну, да, наоборот, так нет, ну, агроимбецил, да. Ну да, да. Да пошел нахер, блин, мне вообще некогда. They learn self-defense and advanced driving techniques. And even their cooking skills are a cut above. We're sort of training a league of super nannies. Think Mary Poppins with a little James Bond. The course at Norland College in England costs them $21,000 a year. But after graduation, they can command salaries of $170,000. That's 4 times the average nanny salary in the UK. Britain's royal family has even hired them. So, what does it take to become one of the most exclusive nannies in the world? Trained to protect themselves and the children in their care, Norland nannies are part of an elite. Often working for high-profile employers, they're expected to deal with potential threats, like kidnap attempts. Unfortunately, I have had an experience where a man tried to take the little girl that I used to look after. I said, "You need to give her back," and he said, "No," and so I just had to pull her off of him whilst holding off the buggy where her baby brother was. It is scary, but that's why I think parents hire Norlanders, because we are given that extensive training for these worst case scenarios, because actually the big wide world is very scary and you are looking after their most prized possession. No. Понимаешь, какой парадокс, да? Ну, как бы, ты можешь, ну, он тебе то же самое говорит, да. Вот, нет, смотри, у нее любовь, она забеременела, все, и весь мир ее простил, что она не работает сейчас, понимаешь, да? Ну, да, да. Ну да, и так далее, да, понимает, да. И что самое главное, ее мужик, который ей ребенка сделал, потому что она тогда, он ее полюбил, простил и обслуживает ее вообще полностью всю, да, понимает. Ну, верно, не знаешь, да, понимает, как суть. Ну да. Это тайна только такая, да. Ну и ладно, не думай тогда. Постепенно вырастешь, катка вырастет, катка, и все. It takes 4 years to become a fully qualified Norland nanny. 3 years of study, followed by a year's placements with a family. And it's more expensive than studying at Oxford or Cambridge University. But the idea is that their qualification will soon start paying off. Within a year, they're actually averaging about 40,000 a year. So that's a young person in their early 20s, probably earning more money than perhaps an up-and-coming accountant or lawyer. With the nannies earning that kind of money, skills like cooking and sewing have to be at the highest level. When I was on my residential placement, the family had such a varied diet. They were really into like satay chicken, and we had lemongrass chicken a lot, so a lot of Pan-Asian flavours, and it was really nice to see. You place your nori with the shiny side down. These third-year students are learning how to make child-friendly sushi. Then you're using the bamboo mat Куда to ты делаешь? roll Да, your да. sushi А, она up. тебя ведет куда-то. I really don't enjoy cooking, to be honest. And so the lessons have been really, really helpful for myself, as I'm not a confident cook. The
students do 3 years of sewing with us alongside their BA, and they work through a series of 6 projects developing their machine and hand sewing skills. It could be just doing name labels and buttons of things that, you know, a family or all families need, but going on to making things that for their charges. Their children might have ideas and they'll make things with them or for them. Is it an undoable knot? I hope so. But this carriage pram would take a child up to about 2.5 years of age. So do you remember what this is called? That's the apron. The apron, absolutely. And you don't use that when you're inside because it could make the baby too hot. The students also learn how to prepare an old-fashioned pram. Remember, with carriage prams you don't have to do hospital corners, but you just want to make it as tidy and neat as you possibly can in the pram. Northern nannies still use these today, in college and in the workplace. Prom? Please. Как это You называется? possibly Prom? can. You have to do hospital corners, but you just want to make it as tidy and neat as you possibly can in the pram. Northern nannies still use these today, in college and in the workplace. Remember, attention to detail is really important, so make that look neat and tidy. But Principal Dr. Janet Rose wants to modernise the image both of the college and of the nannying profession. Knowing how to control a car in skid is just one of the skills a modern-day Norland nanny can offer clients. Norland College was founded by Emily Ward nearly 130 years ago. Her aim was to encourage a better and more educated class of women to enter the ranks of domestic service. So here we have the